Утром в субботу мы наконец-таки решили поехать половить окуней. Быстрые сборы, и вот в 5:10 мы уже выезжаем. В 6:20 прибыли на место. Хоть в городе и дул сильный ветер, здесь его практически не было, и я был несказанно этому рад. Ведь всего пару дней назад я получил свой новый спиннинг, и мне хотелось поскорее его опробовать в деле. Это была Team Salma Tioga Small Game до 5 грамм в 71 росте. Изначально этот спиннинг создавался для ловли головля на кренке и микрокалибро, но окуней на него ловить также прекрасно. Первой точкой я выбрал ямку под желобом. На выходе из нее часто стояли приличных размеров матросы, а если их не было на глубине, то они просто обязаны стоять в травке, которая, к слову, находилась чуть правее. После примерно 5-6 забросов решаю поменять приманку. Вместо 2 дюймов на 2 граммах в воду летят 1 дюйм на 1 грамме. Но даже уменьшение приманки и веса груза не дало результата. Наверное, я что-то делал не так. Решаю переместиться на свою любимую, но дико неудобную точку.
Решаю снова сменить приманку, но на этот раз я поставил 2 дюйма на 4 граммах. Да, первой рыбы этого дня мне пришлось ждать очень долго. Но это определенно стоило того, ведь поклевка этого лобатого запомнится мне навсегда. Это именно то, что называется поклевка в стиле «отдай спиннинг». Этот голавль едва не выдернул мою обновку у меня из рук.
Конечно же, после небольшой фотосессии этот лобатый был отпущен в родную стихию. Потом был окунь. И еще один. А затем еще один. Стою я, ловлю себе окуней, и тут просто сумасшедшая поклевка. Сомнений нет, это судак. Только от его поклевки такое ощущение, что ты лизнул оголенный провод. Я просто не мог приподнять его ото дна. В нем было никак не меньше 1,5 килограмм. Но как назло, после очередного зацепа я забыл ослабить фрикцион. А что было дальше?
Даже комментировать не хочется. Настроение после такого обидного схода было ниже некуда, но я все-таки решаю сделать пару последних забросов. И вот на падении я чувствую, как кто-то атакует мою приманку. Не сильно, но атакует. Недолго думая, я подсекаю, и на том конце шнура кто-то приятно болтается. Это оказался не крупный голавль. Не крупный, но все же приятный. Этот голавль стал последней рыбой выезда. Но всем тем, кто досмотрел этот ролик до конца, я хочу сказать спасибо. Ни хвоста вам, ни чешуи.